Здравствуйте! С вами фея семейного счастья Инна Власенко. Сегодняшний наш разговор про топ-отговорок, мешающих созданию счастливых отношений, звучит следующим образом. Про сопли и кашель. Не волнуйтесь, никто не заболел. Сегодня мы просто будем говорить о том, как женщинам мешают болезни и заботы о ее внуках. Есть много моих клиенток, которые приходят ко мне на консультации в личную работу, которые говорят о том, что им бы хотелось познакомиться с приятным мужчиной, попробовать себя еще раз в брачных отношениях с хорошим человеком, и такие уже встречались. Но у женщины на руках сидят внуки. Не секрет, что сегодня бабушкой можно стать и в 35 лет. И молодежь, которая продвинута, которая и жить торопится, и чувствовать спешит, заводит детей в раннем возрасте. И, как правило, детям нужно еще самим где-то поучиться, освоить работу, получить какой-то стаж. И иногда же мама уходит в декретный отпуск по уходу за ребенком, вернее, за своим внуком. Или же второй вариант. Все свое свободное семейное время женщина отдает служению внукам и им помогает. Но учить того, что до 6 лет у деток еще идет становление иммунитета, и вы знаете, сколько бывает разных болячек и соплей, кашля, которые детки приносят из детского садика, зачастую бабушки прекращают какую-либо личную жизнь и посвящают себя внукам. Хорошо ли это или плохо? С одной стороны, конечно, если судить с позиции детей, которым помогает смотреть их маленьких деток мама, ситуация выглядит здорово. Конечно. У молодой женщины полностью все развязаны, руки, она может себя строить в карьере, она может себя реализовывать, она может себе позволить, например, поменять работу, искать себя, вести активную социальную жизнь и создавать свои отношения. А вот ребенок, пускай даже он уже закончил садик и учится в школе, он уже самостоятельный, он уже сам справится. Но, как правило, его по-прежнему тянет бабушка. И бабушка, которая в курсе, что происходит в садике. Она знает, как лечатся все детские болячки. Она волнуется и переживает за здоровье своего внучика или внученьки. И получает такую радость, такое удовольствие, когда она вместе с этим маленьким человечком проходит по его новым ступеням, что-то познает. Они что-то вместе делают, вместе развлекаются, отдыхают. Но, с другой стороны, радость, да. Многие мамы себя не успели, может быть, когда-то реализовать с детишками, а сейчас изливают свою любовь на внукам. Есть такое устоявшееся мнение, что на внуках наконец-то вся любовь выливается. А теперь я вам просто открою маленькую тайну, что больше половины женщин, которые приходят на мои консультации и на работу над собой, говорят о том, что они не получили в свое время от мамы, от настоящей мамы, любви и ласки. И этот комплекс недолюбленности мамой идет с женщиной всю ее жизнь. Да, женщины с теплотой вспоминают про бабушку, что бабушка им заменила маму, что бабушка была с ними в любой момент, и даже в самый сложный, который был, и в детском, и в школьном, и даже в подростковом возрасте. И бабушка всю себя отдала внученьке. Но мамы не было. Мамы не было, и говорю вам о том, что мамину любовь никто не заменит. Ее невозможно компенсировать вниманием других родственников.
Ребенку нужна мама. Поэтому мы, солнышки, есть же женщины, которые забывают о себе, прикрываясь тем, что очень-очень нужно помочь детям и следить, растить внуков. По большому счету, вы делаете медвежью услугу своим внукам. Вы лишаете своих детей права на материнство, взращивание своих деток и становление как родителей. А во-вторых, вы обкрадываете внуков, лишая их маминого внимания и общения с мамой. Потому что мама, которая на работе, она в лучшем случае видит своих детей утром. Ребенок еще спит. Бабушка хлопочет на кухне, готовит какую-нибудь вкусняшку для внученьки или внука. И потом вечером, когда ребенку нужно почитать сказку, когда с ребенком нужно пообщаться, а мама прибегает такая вся, как загнанная лошадь, тоже некогда, и в итоге она засыпает раньше, чем успевает дочитать сказку до середины. Да и то хорошо, если вдруг мама выберется на это, на такой героический поступок. Обычно всем этим занимаются бабушки. Бабушки приносят себя на алтарь служения семье. Звучит божественно. Бабушка превращается вот в этого ягненка, которое складывают, политого кровью, на алтарь ради большой и светлой цели воспитания внуков. Но в итоге, я вам еще раз говорю, 50% женщин не получили материнской любви в детстве. И это вот факт, просто факт. Через одну женщины говорят о том, что не было детства настоящего, не было мамы рядом. И поэтому сейчас даже не умеют женщины строить отношения. Потому что мама с папой, реальная мама с папой, где-то там вечно бегают. А бабушка, это бабушка всеобъемлющая любовь. Бабушка за всех. Хорошо, когда рядом есть еще дедушка. То есть они пытаются. Просто они пытаются компенсировать, дать ребенку любовь и нежность. Но еще раз оговорюсь, бабушка с дедушкой никогда не заменят маму и папу. И мама – это как раз-таки тот источник любви, тот источник реализации себя как женщины, который необходим деткам и особенно девочкам. Без него никак. И приходится на консультациях очень много уделять времени тому, чтобы проработать отношения с мамой. Потому что у девочек, которых не растила мама, идет негатив к этой женщине. Непринятие ее. Обида. Такая обида, которая впоследствии потом отражается в онкологии. Вы знали, что причина онкологии – это обиды. Этот негатив, который мы носим в себе. А обида на маму, она проходит с женщиной всю жизнь. И обида на себя, как на женщину, отражается на молочных железах. Теперь понимаете, откуда столько диагнозов онкологии молочных желез? Мамы не было. Был кто угодно, но не мама. К чему я все это говорю? Девочки милые, если вы заняты внуками, это хорошо, это здорово. Но, пожалуйста, не делайте медвежью услугу своим детям и внукам. И самое важное, вспомните о том, что в 35 лет или даже в 40 жизнь не заканчивается. Рождение внуков – это не приговор. Это выход в новое состояние зрелости. Приятного возраста, когда я очень многое знаю, я уже все понимаю. И меня не проведешь
на мякине. Да? Даже есть такой анекдот. Женщина за 40, еще чертовски привлекательна, красиво, молода. Но на понт ее уже не возьмешь. Есть мудрость. И я поздравляю вас с тем, что у вас есть эта мудрость. Так используйте ее себе во благо и себе на радость. С вами была фея семейного счастья Инна Власенко. До встречи в следующем видео. Пока-пока.